Привет! В прошлом видео я говорил, если вы наберете 100 лайков, то я сниму вторую часть. Что ж, я не сомневался, что вы это сделаете быстро, потому что мой канал вам интересен. Давайте так, если это видео наберет 100 тысяч лайков, то я сниму третью часть этого видео. Все будет круто. Что же вы должны были научиться делать в прошлом видео? Вот такой звук. Если вы не умеете его делать, то обязательно переходите там по ссылке, все дела, и учитесь. Особенность Seedfix. Хреново у тебя получается. Что же вам необходимо сделать? Вам нужно выбраться из своего города, начать сотрудничать с цветагентством на 10%, заработать немного денег, переехать в Москву, начать сотрудничать с Вахтангом, заменить Яниса Бакуса, разбогатеть, найти красавицу жену и родить детей. Я думаю, формула ясна. Про звук нужно просто тренироваться. Всем пока! Только, ребята, чуть-чуть все-таки стоит объяснить. Дело в том, что нужно из этих многочисленных попытаться вытащить один свист. И специфика звука в том, что если я делаю, он у меня делается с правой стороны. А если я делаю, то у меня делается с левой стороны. Возможно, у вас будет то же самое. Я только из-за физиологических своих способностей не могу сделать это с правой стороны. Возможно, у меня это получится, но не четко. А вот слева отлично получается. Вам всего лишь нужно вытащить один свист и пытаться делать каждый день и тренировать его. Вот и все. На самом деле больше никаких секретов. Все, что я и сказал, нужно всего... А тебя должно быть видно? Нет. Начинаем? Да. Давай. Последнее. В хамминге, когда мы используем в хамминге эту штуку, мы должны... Когда мы в хамминге используем, мы должны... Саш, что за фигня? Меня должно быть видно. Меня должно быть видно. Давай. Этот звук можно использовать в хамминге, и с битбоксом он может звучать, например... Тебе должно быть видно.